Menashaliv shela gavarit, a najwyższe sceny. Jak ja nazwałem to propowed wkładywaj Boże inwestycje. I my говорили о самой большей ценности на земле. Мы говорим о человеке. Иисус, Бог говорил, возлюби Господа Бога твоего всем сердцем, и вторая наивысшая заповедь похожа на нее. Возлюби ближнего, как самого себя. То есть, люби человека, возлюби людей. И мы говорили некоторые важные вещи вчера. Мы говорили, что нам стоит вложить туда, куда Бог вложивает. И тем больше вы вложиваете в людях, тем больше, тем выше Господь будет поднимать вас. Никто не поднимется выше его любви к людям. Или то, как он поднимает других. Уровень, меры того, как вы поднимаете, сколько вы поднимаете или умеете поднимать других, определяет, насколько Бог поднимет вас. И мы говорим, самый большой, дорогой товар, который есть, самое большое богатство, это люди. Политики не могут делать без них. Любой успешный человек не может быть успешным без человека. Человек есть центр и причина для успеха вообще. И мы говорили, почему такая большая ценность в человеке, у человека. Потому что, во-первых, Бог сотворил человека по образу своему и подобию. Во-вторых, в каждом человеке есть частинка Бога, то есть суть Божья есть в каждом человеке. В-третьих, каждый человек есть бриллиант. В-четвертых, каждый человек сотворен весьма хорошим. Так что, несмотря на все то, что внизу, он хороший. Я не буду повторять все то, что я говорил вчера, но самые главные идеи, пункты. Он хороший. Поэтому мы можем вкладывать в человека. Мы верим в человека, потому что мы благодаря тому, то, что мы знаем. И мы говорим, почему некоторые успешны в работе с людьми? Почему некоторые успешны в том, чтобы поднимать людей? Мы говорим, люди, которые успешны в том, чтобы поднимать людей, успешны только по одной причине, или по нескольким причинам, по первой причине. Потому что они делают правильные выводы о людях. Что значит делать правильные выводы? Что ты видишь, то и получаешь. К какому выводу ты приходишь о человеке? Он плохой или он хороший? Что-то получится у него или ничего не получится? Но мы это знаем, что что-то получится всегда. Почему? Потому что в нем есть это хорошее начало. В нем есть это бриллиант начало. В нем есть это образ Божий. А бездна всегда вызывает бездну. И мы посмотрели место Писания с вами, где написано, что мы уже никого не принимаем по плоти. Правда? То есть мы говорили об этом. И мы говорим о том, что как мы относимся за людей, то, что мы видим в людях, то и мы пожинаем. Если мы воспринимаем человека по плоти, то мы от плоти пожнем от него. Если мы смотрим на нашего мужа, мы говорим, он алкоголик или он неверующий, так и он будет неверующий. Если мы посмотрим на него, пока он пьет, и мы говорим, что ты будешь служить Господу, так и будет, он будет служить Господу. Мы получаем то, что мы видим. Он говорит, если ты увидишь, ты получишь. А также мы говорили о том, что каждый человек голоден. Поэтому у каждого из нас есть шанс работать с людьми, у каждого из нас есть шанс поднимать людей, у каждого из нас есть шанс быть успешным в работе с людьми. Мы говорили о 6 вещах, которые люди все голодные. Вы помните? Скажите мне, какие? Все люди голодные за что? Уже все забили. Даже если у вас конспект, чтобы это слово могло стать плотью, вам все равно надо взять все проповеди. Первый, за признание, каждый голоден, жаждет признания. Второй, правильное восприятие, хорошее восприятие, каждый жаждет чего. Третий, каждый человек жаждет общения. Четвертый, любви жаждет. Пятый, понимание жаждет. Шестой, достоинство. Быть дорогим, ценным.
Господь, время пришло слушать Твое Слово еще раз сегодня. Мы готовы слушать. Отец, я не могу говорить, и у меня нечего давать сегодня, если Ты не скажешь, и если Ты не даст. Смиряю себя полностью под Твоим руководством. Говори, Отче, ибо раби Твои слушают. Прославь Твое имя через это слово. Яви себя нам. Во имя Иисуса Христа. Весь народ Божий сказал. Итак, продолжаю сегодня эту тему. Вложи себя Божьей инвестиции или вкладывай себя Божьей инвестиции. 6:2 другие. Итак, люди, если мы хотим быть успешны в этой жизни, если мы хотим получить награду на небе, мы должны начинать поставлять приоритетами то, на что Бог ставит приоритеты. Мы должны начинать ставить первичными то, что Бог ставит первичным. Если мы будем вкладывать свои усилия не туда, куда Бог вкладывает свои усилия, вы знаете, результат какой будет? Мы потерпим урон. Но чтобы не потерпеть урон и фиаско в этой жизни, нужно вкладывать туда, куда Бог вкладывает. И слушайте, Бог сделал самое большое его вложение в человеке. Он видел, что достоин, что стоит сделать самое большое вложение в человеке. Умереть за человека. Он отдал жизнь своего единородного сына, чтобы человека искупить. Он настолько верить в это дело. И вы не можете делать или иметь вещи, инвестиции в жизни, чем это. Самое большое ваше инвестиция, вложение, это то же самое. Вложить туда, куда Бог вложил. Это вложивать в человека. Это находить способы, как поднимать людей. Находить способы, как поощрять людей. Находить пути и средства, как расширять людей. Как поднимать и как помогать людям состояться. Это самое главное, что может быть. И для этого не надо быть проповедником. Просто помочь людям. Как можно больше. Вы знаете, я говорил это часто. Однажды Бог показал одному человеку сон. Он взял его на небо. И показал ему такой сон. И где Бог убедил его, что то, что Бог считает на небеса, это лишь те средства, те силы, те деньги, те ресурсы, те энергии, которые мы здесь на земле затрачиваем на Царство Божие. Только то, что мы используем пользу Бога, пользу Царства, пользу людей, только это считается на небе. То есть, человек может быть здесь миллионером на земле, и если ты затратишь только $10 пользу, то, Царство Божие, то, что Бог говорит, но поощрение, продвижение Царства Божия, когда ты придешь на Царство Божие, хотя ты спасен, все твое богатство будет в размере только, ты не считаешься миллионером, там, ты считаешься только человек, который имеет $10. И то же самое относительно силы, энергии, времени, ресурсы, умственного потенциала, дар, таланта, все дано нам, друзья, для расширения Царства Божьего здесь на земле. Не случайно было сказано, да придет твое царство, да будет воля твоя на земле, как на небе. Это вещая сила Бога. За это Он прислал Иисуса, чтобы Иисус искупил нас. Почему Ему надо было искупить нас? Чтобы мы могли остаться здесь. И имея Царство Божье внутри нас. Поэтому Он сказал, Царство Божье внутри вас есть. Чтобы мы могли, как и Иисус, теперь уже нести Царство Божье и распространить Царство Божье по всей земле, пока Царство Божье не превозможет над системой этого мира, пока Царство Божье не будет проповедовано во всех народах. Тогда придет конец. То есть, поэтому цель Бога — это восстановление царства. Именно поэтому Он говорит, что конец придет только тогда, когда Царство Божие будет проповедовано по всех народам. Пока царство не распространится по всем народам, пока
закваска, не захватит все теста. Пока Царство Божье, это есть закваска, которая должна заквасить все теста, земля. Пока это Царство Божье не распространится по всей земле, конец не придет. Почему? Потому что цель Бога, это чтобы Царство вернуть. Почему? Потому что изначально Бог сотворил небо и вселенную для себя. А потом Он сотворил землю, как прообраз Царства Божьего. Это то, что Он изначально придумал. Поэтому Он создал Эдемский сад. Эдемский сад был как прототип, мини-копия, миниатюра Царства Божьего. Это Его изначальный план. И поэтому Он создал человека, чтобы человек в этом царстве, маленьком царстве, миниатюрном царстве, был как бы господином, руководил. Как Бог есть Бог над землей и над вселенной. Он сотворил маленькие землячки для человека, чтобы мы руководили здесь и смотрели на своего Отца и приносили волю Отца с неба, который мы видим на небе, здесь на земле. Утвердили здесь. Это была изначальная цель Бога, изначальный план. Человек, это так и было, пока человек не упал. Человек потерял царство. Дьявол стал Богом, маленьким Богом или князем этого мира, руководителем, начальником этого мира. Бог видел это дело. И Бог говорит, все равно земля, моя земля, и все то, что напоминает ее, Господня земля, и все то, что напоминает ее, то есть земля все равно ее, мое, я еще отвоюю это обратно. И что Бог делает? Бог посылает Иисуса. Если я задам вам вопрос, зачем Бог послал Иисуса? Большинство из вас скажет, чтобы спасти человеков. Неправда. Чтобы возобновить, и восставить, и вернуть, и взять обратно царство, которое было потеряно. И спасение всего лишь одна из пунктов этой программы. Чтобы человек мог быть искупленным, но его самая главная цель – это восстановить царство, вернуть царство Божье здесь на земле. Это было изначально придумано. Земля, чтобы царство Божье было на земле, как на небе. Чтобы воля его, как на небе, была здесь на земле. Изначальная цель земля, сотворение земли. И в этом, и когда человек потерял это, Иисус Христос, вы помните, Евангелие от Луки, 1 глава, 33 стиха по 35, было пророчество на Иисуса, что этот человек, его царство не будет конца, не будет конца, его будут называть отцом, вечный и так далее, и так далее. То есть Исайя, 9 глава, 6 стих, то же самое, что все пророчество об Иисусе, о том, что Он понесет царство, вернет царство, восстановит царство, принесет царство Божье сюда. Вот откуда у евреев заблуждение. Они думают, что Мессия придет и восстановит царство. Они понимают, что царство есть цель Мессии. Они этого понимают, но они думают, что царство имеется в виду царство физически, царство земли имеется в виду. Они думают, что физически, то есть царство, то есть империя какое-то, государство. Они не понимают, что это духовно все. Поэтому это самое высшее призвание Иисуса. Восстановить царство. Но в этом принести, восстановить царство без человека невозможно. Поэтому в этом пункте также входит. Поэтому первая программа Иисуса в процессе восстановления царства – это победить сатану. Потому что сатана стала главою это земли. Поэтому дьявол должен быть поражен. И он должен быть смещенный. И дьявол должен быть снят с его места. И Иисус должен стать царем царей, Господом господствующий. И быть, и этим самым отвоевать обратно царство для человека. Вы понимаете меня? Или сложно? Но в этой одной, следующий пункт, это восстановить самого человека. Искупить его и поставить царство внутри него. Чтобы искупленный человек теперь мог занять и исполнить изначальную роль первого Адама. Посмотреть на Отца и принести волю Бога сюда на землю, как на небе. Вот почему в Ошина, суши на небеса, молитве, как мы говорим, молитве Господней, там именно это первое
Он говорит, очень насущный на небеса. И самая единственная просьба, первая просьба. Идет Божья сила. Да будет царство твое. Потому что ради этого он пришел. Скажите мне, 85% всех проповедей Иисуса о чем было? О царстве Божьем. 90% всей его притчи о чем было? Это была цель. Так что, когда он оставил нас, он сказал, идите, проповедуйте Евангелие царства по всей земле. Почему? Потому что цель его в том, не просто искупить человека, нет, но искупить человека, чтобы человек потом мог понести это царство, и чтобы царство Божие преодолело этот мир. Чтобы система, это не значит, что мы государственно, политически преодолели. Поймите правильно, это значит, что жизнь Бога распространяется. Это значит, что отвоюем душ людей, которые были под контролем сатаны, на царство Божие мы разрушаем и проникаем в мирскую систему. Там, где были ложь, сейчас должна прийти истина. Там, где было беззаконие, сейчас должна прийти праведность. Там, где было разрушение, сейчас должна прийти созидание. Там, где было уничтожение, сейчас должна быть оживотворение и так далее. Царство Божье приходит. Свет приходит вместо тьмы. Добро приходит вместо зла и так далее. Понимаете, что я говорю? Учение Христа распространяется. Вот это царство. Поэтому Иисус именно об этом говорил больше всего. Именно поэтому Иисус Христос заполнил нас и говорит, царство Божье внутри вас есть. Вы идите теперь, утвердите это царство, куда бы вы ни пошли. Он говорит, пока это Евангелие, царство не будет проповедовано во всех народах. Пока это Евангелие, царство, Что это значит? Что царство Божье идет и перемогает над миром. Поэтому Даниил 2, 46 стих написано, что в дни тех царств, что Господь Небесный воздвинет другое царство, которое не будет консул, и которое не будет передано другому царству, но которое покорит и сокрушит и разрушит все остальные царства. Вот царство Божие, которого мы представляем, царство Божие, которое внутри нас есть. Мы не просто должны быть какие-то маленькие, незначительные люди, которые ждут неба, которые умрет и пойдет на небо и ничего. Нет, царство Божие, чтобы распространиться, чтобы уничтожать всякие другие царства. Царство тьмы, царство неправды, царство беззакония, царство уничтожения, царство смерти, царство Божие, это царство смерти, это царство жизни. Это царство света, это царство добро. Мы приходим со царством света, и мы говорим, свет побеждает тьму, тьма должна уступить. Мы приходим со царством добра, мы говорим, добро может одолеть зла. Мы приходим с этим царством, и мы говорим, сильны, мы разрушаем своего силу, ибо мы сильнейшие. Слушай, сильнейший в Царстве Божьем, не в Царстве мира. Сильнейший внутри нас, не в миру. Вот почему написано, дети, вы от Бога. Не бойтесь никого. Вы победили их, ибо тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Сильнейший в вас, сильнейший в системе Божьей. И сильнее, чем система этого мира. Поэтому он говорит, идите до края земли, проповедуйте это Евангелие, все твари. Почему? Потому что это Евангелие способно покорить все твари. Это Евангелие способно покорить все народы. Это Евангелие способно покорить всех, мужчины, женщины, детей, больших, маленьких, неважно какой. Это Евангелие царства способна преодолеть любую систему, любой демонической оппозиции, любые начальства, любые властей, любые мироправители тьмы века сего, любые духов злобы под небесными. Царство Божие внутри вас есть. Мы люди царства. Поэтому, когда мы идем в бизнес, чтобы зарабатывать деньги.
И стать лучшим в бизнесе. И этим утвердить Царство Божие. И говорит, смотрите, использовать средства, которые мы зарабатывали. Это не значит, все киньте свой бизнес, военные, уволните от военной деятельности, политики, садитесь, все увольняйтесь и станьте проповедниками. Ложь, неправда, не истина, неправильно. Мы должны войти во все отрасли, все системы этого мира и преодолеть Царство Божье, должны сюда прийти и одолеть его, заставить зло преклониться, заставить тьму преклониться, и чтобы свет там господствовал. В общем дело. Конечно, мы понимаем, что никогда не будет, чтобы весь мир стал христианским. Конечно, мы понимаем, что никогда не будет, чтобы все стали верующими. Никогда этого не будет. Но это Евангелие Царства будет проповедовано по всей земле. И она будет, то есть, это реально Царство будет проникать по всей народности, во всей земле, во все уголка мира. И тогда придет конец. И тогда будет новое небо и новая земля. Но пока мы не пойдем с этим Евангелием, во все уголка ничего не будет. Иисус, его приход даже не пахнет. Он ждет нас, чтобы мы сначала преодолели и распространили Царство реальности. Это движение света. Царство и наша жизнь, это такая жизнь. Мы здесь только по одной причине. Если бы Бог бы спас нас, только чтобы мы пошли на небо, Он бы уже собрал нас сразу после покаяния. Но Он оставил нас здесь, потому что Он поселил в нас Царство Божье. Он поселил в нас Его Дух. И Он говорит, иди теперь по всему миру. Отдалей. Он говорит, на английском есть такие слова. Вот Луки, 19 глава, где он говорит о притче, когда господин дал землю своим работникам и говорит, что трудитесь, пока я не приеду. Но на английском это по другой фразе. Написано, occupy till I come. Это значит, доминируй, пока я не приду. Доминируйте и держите территорию. Наполняйте территорию, берите территорию. Захватывайте побольше территорию, пока я не приеду. Распространяйтесь по земле, пока я не приеду. И Царство Божье, это то, что Иисус говорит нам. Распространяйте это Царство, пока я не приеду. Простирайтесь этим Царством. Преодолевайте, пока я не приеду. Вот почему мы здесь. Поэтому там, где вы работаете, в бизнесе, вы должны идти и любовью победить зло. Любовью победить ненависть. Любовью принести Царство Божье и распространить Царство Божье любовью к людям. Это самое сильное оружие, через которое мы можем распространить Царство Божье. Это самое сильное оружие, через которое Царство Божье может распространиться и победить и одолеть этот мир. Вот почему Иисус об этом говорил. Бог это говорил, что заповедь первая, люби Господа Бога своего. Вторая, люби людей. Бог хочет восстановить каждого человека, которого Он сотворил по Его образу. Они должны быть восстановлены, чтобы Его частинка Бога не погибла. Он хочет вернуть себя. Не только людей, но и землю. Но людей в первую очередь. Вы понимаете, почему теперь мы живем? Мы живем только для одной цели. Для утверждения Царства, преодолевая мир, преодолевая землю Царством Божьим с одной территории на другой, распространяя и доминируя, оккупируя землю добром, оккупируя землю светом, Царством Божьим над Царством тьмы. Вы понимаете, о чем речь? Поэтому ради этого только можно жить. Ради этого мы можем отдать душу. Ради этого мы можем отдать свою энергию. Мы можем молиться, мы можем поститься. Только это есть единственное. Причина, почему можно жить. Потому что Он говорит, Господь Небесный поднимет, воздвинет другое царство. Царство, которое не будет предано другому. Царство, которое не придет к концу. Царство, которое разрушит и сокрушит все остальное царство. И не будет ему конца. Все остальные царства разрушатся. Все остальные царства сокрушатся. Царство денег сокрушится. Царство мафии сокрушится. Царство политиков сокрушится. Все остальное придет к концу. Единственное, ради которой стоит жить, которое не придет к концу, это Царство Божие. Поэтому вложи себя только в это царство.
будь мудрым, вложи в себя только в Царство Божие, который не придет к концу, который не закрушится, не разрушится, который преодолеет все другие царства. Не держи свою силу, не сберегай силу никакую, свою, куда ты сберегаешь силу, не сберегай энергию твою, куда ты сберегай энергию. Надо все это влаживать в распространение и преодоление Царства Божия, Царства этого мира. И наибольший способ, как ты можешь это делать, это через любовь к людям. Дайте Богу славу. Так что, давайте, если мы хотим достичь успеха перед Богом, если мы хотим быть успешными в глазах Бога, мы должны поставить приоритетом своей жизни то, что Бог ставит приоритетом своей жизни. Приоритетом Бога – это человек, это люди. Пока ты это не сделаешь, ты тратишь свое время пустую на земле. Работай для людей. Даже на заводе, даже на фабрике, где неверующие. Работай для них, как будто для Иисуса. Поэтому Иисус говорит Петра, послание Петра, написано, все то, что вы делаете, делайте как для Господа. Делайте как для людей, как для Господа. Люди должны быть твоим приоритетом. Скажи это кому-то. Люди должны стать твоим приоритетом в жизни. Это самое большое ваше богатство. Это самое большое твое богатство. Поэтому напишите себе. Поэтому вам нужно тратить время на то, чтобы разузнать людей, чтобы знакомиться с людьми, чтобы дружить с людьми, чтобы вникать в людей, чтобы понять людей, чтобы заботиться о людях. И вы должны тратить необходимое время на то, чтобы поднимать людей. Это цепочка. Знать их, вникать в них, заботиться о них. И потом это все должно привести к тому, чтобы возвещать их и помогая им исполнить волю Божию на их жизни. Вот почему не зря нам пишет Евангелие, Библии, всегда как надо поступать. Допустим, когда пишет первое послание Петра, 3 глава, 8 стиха по 11 стихи. Будьте все единомысленны, сострадательны. Сострадательны. Почему? Кому сострадательны? Человеку, другим, людям. Люди. Будьте сострадательны к ним. Братолюбивы. Будьте любите людей. Это 1 Петра 3, 8 по 11. Будьте милосердны. Кому проявить милосердие? Животному? Не. Людям. Почему все это нам пишется? Людей. Благодаря людям. Потому что люди – это ценность. Дружелюбивы. Будьте дружелюбивы. С кем быть дружелюбивы? Человеком. Потому что мы этим самым распространяем жизнь царства. Поэтому из верующих не должен быть злой никогда. Не должен быть обижающий, обидчивым. Злой не должен быть никогда в церкви. Я, благодаря Богу, уже, я не знаю, 5 лет или 8 лет, уже не помню, когда я был последний раз злой. Я принимаю жесткие решения. Я делаю вид, что иногда я злой, потому что если ты не сделаешь, до некоторых не дойдет. Но внутри, чтобы я кипел или был обижен, или никогда. Ну, теперь, то есть, раньше это была моя проблема. Теперь вообще не знаю, что это такое. Это Царство Божие. Это нормально должно быть. С этим мы распространяем Царство Божие по земле. Будьте смиренно мудры, смиренным. Почему? Чтобы другим помочь. Других завоевать. И не только верующие. Не воздавайте злом за зло. Почему не воздавайте злом за зло? Потому что зло это не оружие Царства Божьего. Зло это элемент царства другого мира сего. А мы, как представители Царства Божьего, мы это преодолеваем систему этого мира. Мы это должны завоевать царство этого мира.
Злом мы не можем распространить Царство Божие. Злом мы можем только утвердить в себе Царство этого мира. Наоборот, мы это призваны победить Царство этого мира добром и любовью. Поэтому говорится нам все это. Если ты даешь зло за зло кому-то, человеку, которому ты сделаешь зло, он никогда не примет Иисуса. Только через любовь люди могут принять Иисуса. Только через любовь Царство Божие может продвигаться вперед. Еще что-то о зле такое. Зло уничтожает злого. Поэтому Бог говорит, что никогда не воздавайте зло за злом. Делайте только добро, потому что добро только поднимает, а зло только уничтожает. 9 стих. Не воздавайте злом за зло или ругательством за ругательство. Напротив, благословляйте, зная, что вы к тому призваны, чтобы наследовать благословение. Ибо кто любит жизнь и хочет видеть добрые дни, тот удерживает язык свой от зла и уста свои от лукавых речей. Уклоняйся от зла и делай добро. Ищи мира и стремись к нему. Что это значит? Это есть средства, вещи, как мы должны поступать с людьми. Поступай с людьми так. И у тебя будет успех работать с людьми. Бог тебе отдаст авторитет с людьми. Ты спасешь многих. И ты принесешь с собой в Царство Божие массу, благодаря правильным поступкам. Вот почему, друзья, мы никогда не манипулируем людей. Мы никогда не делаем зло людям, потому что этим Царство Божие теряет урон. Мы никогда не манипулируем людей. Если мы даже падаем в грех, мы должны каяться. И тут же извиняться, и исправляться, и начинать делать добро. Лучше мы все, друзья, начинаем выигрывать. Мы больше выигрываем и получаем, когда мы делаем добро. Тебе кажется, что когда ты отомстишь сейчас, будет тебе легче. Но на самом деле будет хуже. Лучше, и мы все выигрываем больше, когда мы являемся когда мы честные, когда мы не лукавые, когда мы не обманываем. Иногда, конечно, ситуации всякие бывают в жизни. Тебе кажется, что если ты сейчас не обманешь, что все, даже жизни уже не будет. Но это неправда. Это только потери бывает через обман. Поэтому мы живем по принципам царства. Я написал об этом в книге. Жизнь в Царстве Божьем. Жизнь в Царстве Божьем – это единственная сила, которая распространяет и поощряет жизнь твою, и не только твою жизнь. Это то средство, как завоевать других в Царство Божье. Через жизнь по принципу Царства Божьего. Стремитесь, чтобы никогда не убивать в людях живую клетку. Через грех, через обвинение, через ненависть, через непоощрение, то есть как это, через того, что, потому что вы мешаете кому-то. Не убивать, мы не призваны убивать, мы призваны рожать, созидать. Не мешайте никому расти никогда. Наоборот, давайте людям расти. Помогайте людям расти. Это один из способов, как распространять Царство Божие. Влаживайтесь в ваших людей. И всегда требуйте у ваших людей, чтобы они всегда достигали максимально больше. Чтобы они читали больше книги. Больше исследований делали. Больше копали. Всегда требуйте максимум у людей, чтобы они реализовывали себя. Это только поможет. Потому что слишком много умирают со своими потенциалами. Это знаем, да? Но один из самых лучших способов, как можно помочь человеку, это поощрять их. Поощрять людей. Мы всегда должны поощрять людей. Особенно если вы начальник, если вы лидер. А на этой неделе мы готовим лидеров. Каждый человек, кто в этом месте находится сейчас, должен иметь свою группу 12. Вот это есть все программы, как вам работать с людьми. Если у вас нет группы 12, это позор. Если вы находитесь в церкви Слова Веры, у вас нет группы 12, это просто нелепо.
Потому что нам уже 2 года, как мы эту программу делаем. Каждый должен иметь свою группу 12. Но если вы не научитесь работать с людьми, никто не пойдет к вам. За вами никто не пойдет. Но люди, которые имеют хорошо относиться, всегда к ним придут. Посмотрите что-то, напишите себе эту фразу. Я где-то вычитал, мне понравилось. Людям все равно, сколько у вас знаний. Людям все равно, сколько у тебя знаний. Людям все равно, сколько у тебя откровений. Они хотят знать, насколько ты заботишься о них. Им все равно, сколько у тебя откровений, сколько учений ты даешь. Хотят знать, насколько ты о них переживаешь и заботишься. Людям все равно, что вы знаете, как вы хорошо учите. И это проблема многих пасторов. Это проблема многих лидеров. Потому что мы хотим только учить. Мы хотим показать, сколько у меня новые откровения. И поэтому мы поднимаемся на домашнюю группу или на кафедру, даже в церкви. И мы как самолеты, как пушечный удар, стреляет и все. Потому что самое главное для нас, это мы хотим себя реализовывать. Мы хотим сказать, как мы такие умные, какие мы, сколько откровений я уже набрал. И ему все равно, доходит до человека или не доходит. Ему все равно человек, кому он говорит, успевает вообще и практиковать это или нет. Но это не таким образом ты людям не помогаешь. Ты только эгоистически питаешь свой эгоизм и все. Накормишь своему эго и все. Но нам не надо кормить или питать нашему эго. Нам надо думать, помогаю ли я кому-то или нет. То, что я говорю, даже если это одно слово я говорю, лучше повторить это одно слово 100 раз и показать пример и каким-то образом донести до человека, чтобы это ему конкретно помогло, чем 100 миллионов откровений давать. Поймите еще раз. Людям все равно, сколько у тебя откровений, сколько ты знаешь. Они хотят знать, как ты о них заботишься. Они хотят знать, как ты переживаешь за них, как ты заинтересован в них, насколько ты в него заинтересован, насколько он тебя интересует. Люди должны быть наша цель, не проповедь, не само занятие, не группу, не само занятие, что надо провести группу. Люди, я хочу помочь людям, я хочу поднимать людей, я хочу помочь человеку состояться, я хочу кого-то взрасти, я хочу, чтобы кто-то благодаря мне получил у кого-то, я хочу. Кто-нибудь понимает меня? И это самая большая проблема, почему церкви и домашние группы не растут у некоторых. И некоторые не могут набирать людей. Мы хотим думать о себе, наоборот, надо не жалеть себе, а думать о других. Написано, чтобы мы переживали о других, прежде чем о себе. Филиппийцам, думайте прежде о других, чем о себе. Это слово так требует от нас. Потому что Бог понимает, какая ценность на людей, которые Он ставит. Алло, кто-нибудь со мной сегодня здесь? Скажите кому-то рядом с тобой. Людям все равно, сколько ты знаешь, или сколько ты умеешь говорить, они хотят знать, насколько ты заботишься о них. Следующее. Если вы хотите быть лидером домашней группы, а в нашей церкви все должны быть лидером домашней группы. Все должны иметь свои 12, куда они ходят, а потом иметь свои 12, которым они учат. Если вы хотите быть лидером где-нибудь, если вы хотите вести что-нибудь, поймите, друзья, люди хотят видеть прежде всего вашу заботу о них, вашу заинтересованность в них. Поэтому как лидер, допустим, или директор, или начальник, люди хотят знать, насколько вы переживаете за него конкретно, за них конкретно. Поэтому у нас 12, система 12. Пастор Сандей не может даже знать все в церкви. Но поэтому у нас большая семья.
достаточно большая, чтобы охватить всю страну, и достаточно маленькая, чтобы заботиться о друг друге. Не пастор заботится обо всех. Это неправильное понимание церкви. А заботиться, вся церковь заботится о друг друге. О друг друге. Кто-то говорит, вот я ухожу из церкви, потому что пастор никогда со мной не поздоровался. Потому что он не понял, что такое церковь. Церковь, чтобы тебя научить, как с другими здороваться. Чтобы тебя научить, как других любить. Когда ты будешь любить других, тебе не надо потом искать, кто тебя будет любить. Если ты сеешь любовь, ты пожнешь любовь обязательно. Но когда вы находите людей, которые жалуются, как найдете людей, которые жалуются о том, что кто-то их недолюбивает, или кто-то не любит их в церкви, значит, они сами вам дают подсказку, что они сами никого не любят. Потому что когда они будут любить, тогда у них эта жалоба пропадает. Потому что их будут любить тоже. Вы понимаете меня, нет? Поэтому это самое главное требование, чтобы быть лидером или быть успешным, надо начинать понять, что 1 Иоанна, 4 глава, и вообще все послания 1 Иоанна о любви, это реально, это актуально. И только таким образом мы можем завоевать влияние. Это самый лучший способ, как завоевать влияние. И не через чтение книгу Карнегина. Евангелие есть самый лучший способ. 4 глава Иоанна, 1 послание Иоанна 4, 16 по 21 стихи. И мы познали любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Бог есть любовь, и пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. Через любви мы распространяем Бога, потому что пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. Любовь есть самый сильный способ, как Бог, Царство Божие, может охватить этот мир. Поэтому Бог говорит, что люби Бога и прежнего, после этого люби ближнего. Потому что через этого мы распространяем Его Царство. 17 стих. Любовь до того совершенства достигает нас, что мы имеем дерзновение в день суда, потому что поступаем в мире всем, как Он. Как мы поступаем в этом мире? Как кто? Как Бог. Поступаем, поэтому, когда мы любим, когда речь идет о любви, кто-то говорит, люби ближнего, как самого себя. Неправда. Это было изначально, что Иисус сказал. А потом, дальше в Евангелии, вы увидите, что его требование к спасенным. Он говорит, любите ближнего, как самого себя. Он это говорил фарисеям. Он это говорит те, которые спрашивали у него, но упрекали его и сказали ему, они хотели его поймать. Какая самая наибольшая или какая-то? Наибольшая заповедь в Евангелии. Он им говорил, любите их, как самого себя. Но когда он говорит верующим своим ученикам, он говорит, любите их, как я любил их. Любите их, как я, люблю друг друга, как я вас возлюбил. Что я отдал жизнь свою за другого. То я любите, как я люблю. Что это значит? Мы поступаем в этом мире, как он. Так что мы не говорим, вот я тебя люблю. Вообще я тебя не могу любить, потому что я сам себя не люблю. Как любить, как самого себя. Когда ты себя не любишь, ты никого не можешь любить. Но ты призван любить. Не только как ты себя любишь, но ты должен любить другого больше того. Мы призваны любить, как он любит их. Поэтому я обязан любить всех, как Иисус любит. Не как я хочу любить. Не как я люблю себя даже. Как он. Я в нем. Он во мне. Он мой Бог. Я в свою жизнь уже не живу. Жизнь, которую я теперь живу, это его жизнь. Поэтому я люблю теперь, как он бы любил в моем месте. Моя жизнь уже не моя. Эта жизнь, это уже его жизнь. А тело, просто мое тело, просто чтобы прикасаться к физическому миру, как он бы прикасался. Вы понимаете? Мы все теперь призваны любить, как он. Кто-нибудь понимает меня? Так что, это значит любовь безусловная. Безусловная. Мы должны любить без условий всех.
Now, это не значит, что не делать исправление. Это не значит, что не исправлять людей. Это не значит, что не наказывать людей. Потому что кого отец любит, того он что? Потому что наказание это одна из самых вещих проявлений любви отца. Знаете почему? Потому что в этом помазании он спасает. А в этом наказании он спасает. В этом наказании он милует. В этом наказании он избавляет от зла. В этом наказании он избавляет от царства тьмы и наваждения и победы тьмы над ним. Так что вы должны понять это правильно. Это не значит, что дисциплина не должна быть. Это не значит, что не должны быть принципы Божьи. Но мы ходим как Он. Если Бог наказывает, я должен наказывать. Если Господь предупреждает, я должен предупреждать. Если Господь требует что-то, я должен требовать. Мы поступаем как Он в этом мире написано. В любви нет страха. Но совершенная любовь изгоняет всякий страх. Потому что в страхе есть мучение. Боящийся несовершен любви. Будем любить Его, потому что Он прежде возлюбил нас. Кто говорит, я люблю Бога, а брата своего ненавидит, тот лжец. Ибо не любящий брата своего, которого видит, как может любить Бога, которого не видит? Любовь к Богу проявляется через любви брату. Давайте мы все скажем это. Любовь Бога проявляется через любви к другому. И мы имеем от Него такую заповедь, чтобы любящий Бога любил и брата своего. Вот заповедь, которую мы имеем от Него. Чтобы любящий Бога любили брата своего. Если он не любит брата, значит он вообще Бога не любит. Вообще любовь к Богу не пахнет. И масса людей идут в ад таким образом. Они с таким пониманием. Они думают, что они любят Бога, я Его просто не воспринимаю. Но все остальных люблю, но Его не воспринимаю. И ты попадаешь в царство, мы после смерти обнаруживаешь, что ты вообще не попал в рай. Потому что Бог тебя видел как брата-убийца. Потому что не любящий брата, Бог его называет брата-убийца. Вообще убийцем полностью. Итак, самый главный путь к успеху в жизни – это влаживать в людей, это любить людей. Поэтому влаживайте в людей. Постарайтесь, создавайте атмосферу для людей, чтобы люди состоялись. Это самое большее, что вы можете с людьми делать. Делать, поощрять людей и побуждать их состояться в жизни. Это самое большое, что ты можешь делать для человека. Помочь ему исполнить Божьи цели в его жизни. Помочь ему состояться. Создавать остановку, условия для него. Ты не можешь финансировать всех, но ты можешь создавать условия для всех. Убирай от людей вещи, которые мешают им состояться. Помогай им. Это один из способов, как мы можем вкладывать в людей. Вы знаете, большинство людей не знают, как состояться в жизни. Мы можем вкладывать в людей, поднимать людей через того, что мы будем учить их, как состояться в жизни. Вы можете это писать. Вы можете вкладывать в людей тем, что вы учите их, как состояться в жизни, как находить свое призвание. Многие люди вообще не знают, как состояться в жизни, как найти свое призвание. Многие думают, что вообще успех – это как лотерея. Ждут, играют в жизни, пробуют все, направо и налево, пробуют одно и другое. И однажды они выиграют лотерею. Но мы должны им показать, что Бог есть тот, который имеет план для всех. Что у Бога есть наша судьба. Что у Бога есть планы для нашей жизни. И когда вы уже знаете Бога, верующие, как помогать верующим состояться? Очень просто. Успех, вообще-то, по определению, напишите успех. Успех – это исполнение, когда человеку удается исполнить изначальную программу Божию, или планы, намерения Бога, или призвание Бога на его жизнь. Этот человек успешен. Ты можешь делать много чего, но если ты не исполняешь то, что Бог тебя призвал делать, ты не успешен.
Теперь второй вопрос. Как достичь успеха? Как получить успех? Как получить успех? Успех – это результат двух вещей. Успех – это результат непрерывного труда и слушай. То есть это результат двух вещей. Непрерывного труда и слушай. Откройте, пожалуйста, Екклесиаст. Как это становится успехом? Когда встречается или когда сталкиваются между собой труд и случай, удобные случаи или подходящие случаи, человек становится успешным. Успешный в жизни, скорее всего, конечно, есть те, которые попадаются как лотереи. Выиграл какие-то лотереи, где-то дядя подарил деньги, или дедушка подарил, папа наследовал деньги, дал. То это исключение из правила. Так? А так, успех, это только так добивается успех. Труд, работа, но труд и работа это еще не успех. Это еще не успех, друзья. Очень часто мы трудимся, мы работаем, и многие из нас так, мы работаем, но мы часто пропускаем случаи в жизни. Откройте Екклесиаст 9 глава, 11 стих. Мы прочтем это место Писания, и вы поймете. И обратился я и видел под солнцем, что непроворным достается успешный бег. Так? И это правда, непроворным. Мы можем сказать людям, и проповедуйте это людям, что успех это непроворность твоей. Поэтому обратись к Богу. Успех это непроворность. Не храбрым победа. И объясните это людям, помогайте им людям достичь успеха. И скажите им, храбрость это хорошо, но не в храбрости твоей тоже победа. Аминь, победа. Не мудрым хлеб. Объясняйте людям, что ты можешь быть мудрым, но это еще не значит, что ты можешь быть успешным в жизни. И не у разумных богатства. Не у всех разумных богатства. Ты можешь быть умным, но если Бог не благоспешествует, ничего не будет. И не искусным благорасположением. Но, посмотрите сюда, время и случай для всех. Время и случай. Вы увидели, да? Время и случай для всех. Время и случай. Если время приходит, человек не трудился до того, он не готов, Поэтому труд, напишите, на пути к успеху, что дает тебе труд? Труд это развитие постоянно. Это постоянное усовершенствование. Допустим, почему я молюсь каждый день минимум 2 часа, 3 часа, допустим, или час, минимум каждый день. Не потому что я что-то молюсь час в день, или 2 часа в день, и я ожидаю, чтобы сегодня яблоко выпало с неба за эту молитву именно сегодня. Нет, постоянно это делаю. Это как постоянный труд. Почему? Постоянный труд дает что-то. Постоянный труд – это усовершенствование. Это развитие. Ты это не видишь, может быть. Ты не видишь прогресс всегда, может быть. Но прогресс есть. Потому что успех вообще-то это тоже прогресс, это тоже процесс. Процесс. И успех будет приходить к тебе как процесс твоего непрерывного труда. Я слышал однажды, что Кеннет Хейгин сказал, что проблема, почему многие люди не могут стать мужами Божьими или помазанными, это потому что у них нет постоянства в молитве. Он говорит, если ты можешь взять один день, хотя бы, один час, каждый день, не прибивать это и не молиться меньше, но просто каждый день, хотя бы один час молиться каждый день, и ты будешь молиться так в протяжении года или 2 года, он говорит, твое лицо изменится. Он говорит, ты не можешь не подняться на новый уровень откровения, ты не можешь не подняться, но он говорит, проблема с людьми, молятся 1 час, полгода, а потом сбой 2-й день, потом 3-й день еще сбой, а потом 4 часа, а потом... Он говорит, есть 1 час ты молишься, но регулярно, постоянно.
Он говорит, не возможно, чтобы Бог тебя не поднял на новый уровень, и чтобы ты не имел переживания с Богом. Постоянство важно, потому что успех в любом труде так. Успех это процесс. И этот труд должен быть постоянным. Этот труд должен быть продолжительным. И этот труд должен быть стабильным. Потому что успех придет только когда труд, постоянный труд сталкивается со временными случаями. А если ты трудился однажды, ты остановился, случай представился, время представился, а труда уже нет. Не срабатывается. Поэтому труд должен быть постоянным, продолжительным, стабильным, чтобы когда случай подойдет, ты уже готов. В этом случае получается, что труд для тебя, для меня, это подготовка к успеху. Это процесс подготовки. Труд – это подготовка для меня, это развитие для меня. Это постоянное добивание успеха. Труд, что труд делает? Труд дает тебе один маленький успех, но больше труда дает тебе еще один успех. Больше труда – это значит один успех на другой успех. И другой успех на другой успех – это уже следующие ступени. Каждый труд, который продолжительно ты делаешь, возвышает тебя на следующей ступени. Она постепенный, это процесс, ты можешь его даже не заметить, но прогресс есть. Поэтому труд должен быть у каждого. Потому что рука прилежного будет что? Господствовать. Рука прилежного рано или поздно будет господствовать. Написано, что прилежным обогатятся. То есть что-то будет, когда ты постоянно учишься. Когда ты постоянно трудишься. А что будет, если я тружусь постоянно и нет успеха, нет неудачи? Слушайте, поражение или неудача – это тоже процесс успеха. Настоящий успех он не бывает без ни одного поражения, или разочарования, или падения. У всех бывает разного рода падения, разочарования и так далее. Это тоже процесс. Это в этом же процессе успеха. Не огорчайтесь. Написано, что семижды праведник падет, но встанет. Так что праведник, то, что его сделал праведником, не то, что он никогда не падал, а в то, что он смог вставать. Поэтому его, несмотря на то, что он 7 раз упал, его все равно Бог назвал праведником. Потому что он смог встать и идти дальше. Поэтому мудрость заключается в том, и успех – это когда мы можем, это способность превратить свою неудачу в ступени, через которые ты поднимаешься и делаешь лучше. Ты превращаешь свою неудачу в ступени, чтобы не повторять ошибку. Ступени, чтобы подниматься выше и больше не повторять то, что ты делал. Твоя мудрость заключается в том, чтобы превратить твою неудачу в твой урок. Ступени, на которые ты станешь. Это уже опыт у тебя. И это опыт получается как ступени. И ты можешь стать на этой ступени, на этом опыте, и это уже твое приобретение. Чтобы не повторить эту ошибку, ты уже, и следующая ошибка, это тоже ступени. Ты уже знаешь, как не надо делать. Потому что каждая ошибка и неудача, и поражение говорит тебе только об одном. Как не стоит делать. Как не нужно делать. Поэтому ты уже знаешь, как не нужно делать. Это получается уже становится как ступени для тебя. Ты становишься на этой ступени, значит, ты уже будешь выше подниматься теперь, потому что ты не будешь повторять то, что ты уже делал, то, что неудачно. Так что мудрость, это не в том, что ты никогда не ошибешься, или никогда не упадешь, или что-то, но превратить твою ошибку, твое поражение, твое падение в ступени, в опыт, который ты принимаешь для себя, как не нужно делать. Поэтому труд надо всегда двигаться дальше, все равно.
Самое главное, несмотря на успех, несмотря на поражение, на неудачи, самую главную суть продолжать двигаться вперед. Продолжать трудиться. Потому что однажды на пути труда появится случай. Кто-то тебе что-то предложит. Кто-то тебе что-то скажет. И потому что ты уже накачан. Ты уже образован, ты уже набил мускулы, ты уже развивал себя, ты уже в курсе. Когда случай появляется, ты узнаешь это случай. Ты знаешь, что да, я же это уже готовился, я же знаю, как это решить, я же знаю, как, я сделаю. Ты уже готов. Это то же самое, что ты постоянно служил здесь, постоянно служил кому-то, водить машину, или ты возишь кого-то, или ты чистишь что-то, или ты служишь кому-то что-то делаешь. Ты делаешь это может бесплатно, но это как труд. Но это дает тебе развитие, это дает тебе опыт. Однажды кто-то спросит, здесь нужен водитель на зарплату какого-то, в Верховном Совете. То есть на работу хотят брать какого-то повара, допустим. А ты уже это помогал кому-то делать раньше. Потому что ты готов, ты обучен. Случай появляется, и ты становишься успешным. Поэтому написано, что бег неправедным, победа не смелым, хлеб не мудрым, а все случай и время. Если в моменте случая и в моменте времени ты будешь оказаться готовым, Бог это тебе изливает на тебя это благословение. Вы не понимаете меня, не? Допустим, когда я уединяюсь с Богом, я каждый месяц уединяюсь с Богом. 3 дня или 4 дня или 5 дней я молюсь постоянно. Я не прошу у Бога благословения какое-то. Я просто провожу мое регулярное время с Богом. Но когда что-то надо, я-то не знаю, и вдруг какое-то откровение, какой-то идея, какой-то подсказка, а я не ожидал этого. Я просто себе исполняю свое общение с Богом. И потому что я тружусь, Бог дает. Кто-нибудь понимает меня, нет? И вдруг однажды я так молюсь, и Бог мне говорит, система 12. А я не мог понять. Слушай, эту кассету я слышал. Говорю, то есть все будет человеку, который трудится. Потому что случай и время в руке Бога. А что касается времени и случая, не переживай. Бог всегда откроет дверь. Бог в случае и время это в его руках. Но если в моменте времени и случая ты не будешь готов, ничего не получишь. Ты не готов, ты не трудился до того. Поэтому, друзья, вы, которые еще не набрались в группу 12, вы еще не водите людей, у вас нет успеха нигде. Продолжайте трудиться. Продолжайте набирать людей. Продолжайте говорить с людьми. Продолжайте любить людей. Продолжайте делать добро. Случай однажды появится, когда попадется вам крупную рыбу. Крупная рыба. Аминь. Давайте прочтем этот стих вместе. 9 глава Екклесиаста, 11 стих. 1, 2, 3. И обратился я, и видел под солнцем, что непроворным достается успешный бег, не храбрым победа, не мудрым хлеб, и не уразумное богатство, и не искусным благорасположение, но время и случай для всех. Вот формула успеха. Труд и случай. Когда труд и случай сталкиваются, получается успех. 1 плюс 2 получается 3. Случай, труд продолжительный и случай время. Когда приходят, получается успех. Труд должен всегда быть на месте. Трудитесь с людьми. Любите людей постоянно. Работайте с людьми. Евангелизируйте людей. Всегда забрасывайте. Трудитесь. Пускай ваш труд продолжится. Бог подаст случай, когда надо. Аминь. Хорошо, давайте я вам дам одно еще. Поможет вам.
Este вы хотите развивать людей и работать с людьми, я хотел бы дать вам, как помочь людям состояться. Если вы будете работать с людьми, понятно. Я сказал, что научите людей быть успешными. Как научить людей быть успешными? Что их учить? Вы можете записать себе такую рубрику. Как сделать людьми успешными? Как людей сделать успешными? Это моя профессия. Да, я себе сам, вы знаете, как сам себя назвал? Завод по производству успешных людей. Это мне нравится делать. Когда я смотрю на Потапаеву, я думал, что я раньше завод сделал. Потому что первый раз, когда я ее видел, я очень расстроился был. А теперь я ее вижу, я рад. Еще один кандидат ждет. Такой комплимент. Первый, чего вам надо начать, если вы хотите сделать людьми успешными. Первый, начните видеть в них, как мне сказать, бриллиант. Видите в каждом человеке, мы уже это говорили вчера, все то, что мы говорили вчера, видите в них. Но самое главное, не просто видеть в них. Если вы хотите им помочь состояться и быть успешными, скажите им об этом. Скажите им что-нибудь, что он бриллиант. Даже если вы не получили пророческое слово. Не обязательно пророчество. Скажите им то, что вы знаете. Потому что это правда. Скажите им то, что вы видите в них. А невозможно, чтобы ты не видел кого-то ничего. Потому что он сотворен по образу Бога. Потому что он есть поставлен быть управителем над землей. Потому что он был поставлен Богом состояться. Невозможно, чтобы ты не видел в людях. Если ты хочешь помочь людям состояться и быть успешным, первый пункт, ты должен начинать видеть в них бриллиант, драгоценность и сказать им об этом. Многие из нас, мы не любим высказывать другим комплименты. Значит, вы не готовы быть человеком, который будет помогать другим быть успешным. Если вы хотите помочь людям быть успешными, заявляйте им о вашей уверенности в них. Это номер 2. Второй пункт. Заявляйте им о том, насколько вы уверены в них. Вы скажите им, высказывайте им ваша уверенность в них. Что я абсолютно уверен, что у тебя получится. Ты хорошо выглядишь, ты способный. Посмотри, а каждый человек все равно способен, как ни крути. У каждого человека есть какой-то дар, талант, способность, призвание. У каждого что-то есть. Научите людям это говорить. Причем не просто сказать. Научите убеждать их в этом. Научите убеждать их в этом. В том, что они способны. В том, что они на что-то способны. В том, что они что-то могут делать. В том, что они не хуже ни другого. Даже дойдите до такого, что скажите им, что они даже не хуже, чем вас. Вы не теряете ничего от этого. Скажите им, что они не хуже вас. Что они не хуже никого. Почему? Потому что это правда. Бог сказал, что я в вас, и вы во мне. Евангелие от Иоанна 14:19. И если вы это знаете, что Бог в них, и они в нем, вы не можете ошибаться. Теперь более практические пункты. Третий. Научите людей, как делать определенные работы. Конкретные работы, конкретные обязательства, конкретные задачи. Как выполнять конкретные функции. Не просто абстрактно говорите людям. Не просто проповедуйте в вашей церкви. Научите ваших прихожан
Людей вашей церкви выполнять определенные задачи. Давайте им определенные поручения. Дайте им определенные направления. Говорите им, что делать. Проводите с ними время, чтобы это делать. Покажите им, как это делать. Покажите им пример, как это делать. Научите их делать конкретно что-то. Даже если они неверующие, приходите к ним, помогите им состояться, научите их что-то делать. Сложно, нет? Нет. Если ты лидер группы, научи молиться за больных. Научи их, как вести группу. Научи их, как молиться за неспасенных людей. Научи их, как евангелизировать. Если ты начальник фирмы, директор фирмы, научи их практически все то, что ты имеешь. Ты думаешь, если я научу их все то, что я имею, я потеряю работу? Нет. Потому что ты сам должен расти. Научи их проповедовать. Научи их евангелизировать. Научи их вести группу. Научи. То есть масса чего. Чем ты занимаешься? Там, где ты находишься. Веди людей вот так. Следующий уровень, который вы должны вести их. Не только научите людей делать работу, следите, что когда они научат делать эту работу, что вы обязательно продолжите работу над ними. И следующий уровень этой работы, которую вы должны продолжить на них, когда ваши люди научились делать или выполнять определенную работу, теперь-то следующий уровень должен быть, начните учить их, чтобы они тут же начали учить других то, что вы только что вы их выучили. Вот почему у нас система 12 такой. Вы знаете почему? Откуда у нас это у меня? Второй Тимофей, 2 глава, 2 стих. То, что ты принял от меня, при многих свидетелях, что передай верным, которые потом что? Научат других. Это принцип работы с людьми. Павел знал этот принцип. Если ты хочешь поднимать людей, чтобы они состоялись, ты должен научиться так работать. Не надо нам, пасторам, только проповедовать в церкви. Проповедовать в церкви и в коммунизм может это делать. Знаете, при коммунизме они учили политработников и разослали их по баптистским церквям, пятидесятническим, чтобы они выучили и научились говорить как братья. И чтобы они все говорили правильно. И чтобы они стояли за кафедру и вели разбор слова. А они коммунисты настоящие. То же самое православная церковь. Набрали коммунистов, молодых коммунистов и комсомольцев, послали в духовную семинарию. Научили их все делать обряды. И потом заправляя службы, оказывается, ты думаешь, что ты пришел к батюшке, оказывается, что ты пришел к члену партии. Вырастили борода, одели шинель, это ряса. Если вопрос решен. Короче, каждый может проповедовать. Но мы должны быть другие. Мы не должны просто проповедовать в нашей церкви. Мы должны помогать людям, поднимать людей состояться. Не просто считай проповедь. Допустим, я вам тайну какую-то скажу. Прежде чем я выйду на любую проповедь, я всегда себе задаю вопрос. Господь, что я хочу вынести? Вот моя цель тайная такая. После этой проповеди я хочу, чтобы люди бежали что-то делать. И что конкретно я хочу, чтобы они делали. Вот, допустим, на этом семинаре, это лидерский. Я хочу, чтобы вы все стали как я, фанатами по любви к людям. Поэтому я все думал, все готовил и проповедую вам. Хочу, чтобы вы поняли, даже если вы это уже не будете делать, это уже между вами и Богом. Но чтобы вы поняли, что людей надо любить, и за людей надо идти от на фронт.
Чтобы так донести, что вам бежать, разорвать, раздирать. Именно любую тему, которую я беру, вот так всегда бывает. Любую тему, которую... Вы же слышите меня, да? Любую тему, как будто это только тебе говорится. Потому что я помогаю, молюсь об этом, я настраиваю себя, я прошу Духа Святого, я делаю все максимально, что я могу делать, чтобы получилось так. У вас должна быть цель, их превратить кого-то. Каждая ваша проповедь должна быть настроена на то, чтобы превратить людей в другого какого-то, в этом русле слова, которое вы даете им. Поэтому вы не просто проповедуете или учите, вы превращаете их в кого-то. Вы учите их делать. Вы показываете им, как делать. Вы толкаете их делать. А потом вы берете их дальше, чтобы теперь они начали других учить то, что они научили у вас делать. Слишком сложная арифметика, нет? Нормальная арифметика. Следующий этап. Это самый серьезный. То, что многие не умеют, к сожалению. Но я вам скажу. Пятый этап работы, что если вы хотите поднять людей, чтобы они стали успешными. Люди могут быть успешными вот так, через эти 4, которые я вам дал. Но без этого пятого они не смогут удержать успех. Научите людей to manage, to administrate. Управлять и администрировать. Это не русское слово. Администрировать то, что они имеют. Управлять то, что они умеют. Научите людей управлению. Научите людей, как управлять, как создавать структуру, как создавать сеть, как организовывать, как управлять то, что они имеют, то, что они умеют делать. Допустим, ты научил одного человека чистить, мотать пол здесь, да? Научил одного мотать пол, а потом ты его научил учить других мотать пол. Если ты остановишься там, у него будет 1, 2, 3 ученика и все. Потому что когда у него начинается быть больше 3, ему уже нужно другое знание. На следующем уровне знания должно быть управление. Он должен уметь, как управлять этими людьми, которые теперь пришли к нему. Он должен уметь, как организовать их. Он должен уметь, как структурировать их. Он должен уметь, как распределить их. Он должен уметь, как распределить труда на них. Научите ваших людей и навыки администрации, управления, структуры и, то есть, администрирования. Научите людей управлять и администрировать, разбираться со своими деньгами, допустим. Допустим, мы учим людей о успехе, да? Но мы должны тоже учить о семейном бюджете, допустим, о семейном бюджете. Мы должны их учить, как обращаться с деньгами, допустим. Что сеять, что вкладывать в банк или на будущее, что делать. То есть, если ты не будешь учить людей этому, они будут достигать определенные уровни успеха, маленькие уровни, и не могут постоянно перепрыгивать это. Но если ты хочешь, чтобы люди достигали большие успехи, иногда опустись ниже и позанимайся, кроме духовной работы, физически тоже, административными. Этим вы по-настоящему поможете им. Но вы будете успешными, понятие успешных людей, вы сможете успокоиться только когда вы научите их делать все это, то, что мы говорили. Все 5 пунктов. Напишите. Я себя считаю успешным как лидер и как руководитель только когда я не удастся научить моих всех делать все эти 5 пунктов, которые выше указаны. Какие эти пункты? Скажите еще раз. 1. Первое. Видеть. Видеть, чтобы они в других начали видеть. Так? 2. Высказать, чтобы они, как и вы, научились высказать другим те бриллианты, которые они видят в них. 3.
научить людей делать конкретную работу. Вы должны научить их, чтобы они тоже начали научить других делать конкретную работу. Так, следующее. Научить их, чтобы они научили своих обучать других. Следующее. Научите им управлению. И чтобы они тоже научили других управлять то, что у них есть или им дают. Так, какая тема на этой неделе, о чем мы проповедуем? Как тема? Вкладывай себя Божьи инвестиции. Вкладывайте себя Божьи инвестиции. Какая это Божья инвестиция? Человек, люди. Какая это Божья инвестиция? Люди. Помогайте людей состояться в жизни. Вот о чем мы говорили сегодня. Помогайте людям состояться в жизни. Тогда вы подниметесь, и Господь поможет вам состояться в жизни. Тем больше вы поднимаете людей, тем больше Бог вас поднимает. Давайте мы все станем, будем молиться. Потому что без молитвы вы не получаете благодать этого. Давайте попросим у Бога, чтобы Он дал нам благодать. Сделать то, что мы просили, то, что мы слышали. Быть исполнителем слова. Давайте попросим у Бога благодать, чтобы помоги мне быть таким человеком. Помоги мне делать все то, что я слышал. Помоги мне, Господь, исполнить свое слово. Давайте мы сокрушимся перед Богом и скажем: Господь, помоги мне. Я хочу. Помоги мне. Скажи Богу: я хочу быть успешным в том, чтобы поднимать людей. Я хочу быть человеком, который делает другими успешными. Хочу быть человеком, который делает другими успешными. И просите у Бога благодать, милость и помощь. Примите решение сегодня, что сегодняшнего дня, Господь, все. Я иду с этим знанием, что-то делать. Я иду с этим знанием, вооружать себя, поднимать людей. И действительно, это не слово не будет зря для меня. Это слово принесет плод в моей жизни. Я буду успешным, поднятие других людей. Давайте помолимся об этом. Мы будем распространять Царство Божие через поднятие людей. Господь, я отдаю это служение в Твои руки. Я отдаю все братьев мои и сестер в Твои руки. Господь, возьми все братьев и сестер. Возьми это слово. И, Господь, помоги нам. Дай нам благодать. Дай нам милость Твою. Чтобы мы все ушли отсюда и стали исполнителями этого слова. Помоги нам, Господь, действительно стали теми людьми, которые поднимают других и помогают другим состояться во имя Иисуса. Помоги нам это делать. И превратить эту церковь в такую церковь, которая только поднимает других и помогает всем другим состояться, Господь. Помоги нам в этом. Мы полагаемся на Тебе, Господь. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Что тебя сюда ведет? Ответь, ну что тебя сюда влечет?
И почему твои глаза горят? Такой счастливый и открытый взгляд. Скажи, ну что тебя сюда ведет? Ответь, ну что тебя сюда влечет? И почему твои глаза горят? Такой счастливый и открытый взгляд. Это любовь, Божья любовь, она зальет все, заполнит все. Это любовь, Божья любовь, все в мире пройдет, кроме нее. Это любовь, Божья любовь, она зальет все, заполнит все. Это любовь, Божья любовь, все в мире пройдет, кроме нее. Я возвожу к Иисусу сердца взгляд. Я знаю, мой Господь мне очень рад. С небес на землю льется на меня вода живая, свет Его огня. Я возвожу к Иисусу сердца взгляд. Я знаю, мой Господь мне очень рад. С небес на землю льется на меня вода живая, свет Его огня. Это любовь, Божья любовь, она зальет все, заполнит все. Это любовь, Божья любовь, все в мире пройдет, кроме нее. Это любовь, Божья любовь, она зальет все, заполнит все. Это любовь, Божья любовь, все в мире пройдет, кроме нее. Это любовь, Божья любовь, она зальет все, заполнит все. Это любовь, Божья любовь, все в мире пройдет, кроме нее. Это любовь, Божья любовь, она зальет все, заполнит все. Это любовь, Божья любовь, все в мире пройдет, кроме нее. Скажи, ну что тебя сюда ведет? Ответь, ну что тебя сюда влечет? И почему твои глаза горят? Такой счастливый и открытый взгляд. Скажи, ну что тебя сюда ведет? Ответь, ну что тебя сюда влечет? И почему твои глаза горят? Такой счастливый и открытый взгляд. Это любовь, Божья любовь, она зальет все, заполнит все. Это любовь, Божья любовь, все в мире пройдет, кроме нее. Это любовь, Божья любовь, она зальет все, заполнит все. Это любовь, Божья любовь, все в мире пройдет, кроме нее. Это любовь, Божья любовь, она зальет все, заполнит все. Это любовь, Божья любовь, все в мире пройдет, кроме нее. Я возвожу к Иисусу сердца взгляд. Я знаю, мой Господь мне очень рад. С небес на землю льется на меня вода живая, свет Его огня. Я возвожу к Иисусу сердца взгляд. Я знаю, мой Господь мне очень рад. С небес на землю льется на меня вода живая, свет Его огня.